Торгово-виставковий комплекс «Світ» – це широкий асортимент різноманітних світильників, люстр, бра, торшерів, садових та елітних шкіряних меблів. Пропонуємо ексклюзивні люстри та дзеркала за найдешевими цінами у регіоні. Торгово-виставковий комплекс «Світ» – без нас просто неможливо. вечора, шановні, у спекутні літні дні ми відчуваємо справжню насолоду, припадаючи губами до прохолодних напоїв. Радимо не забувати, що у живільній вологі потребує й наша шкіра. Як досягнути водного балансу влітку, про це і піде мова у нашій передачі. Наш майстер-консультант Валентина Цикалова. Доброго вечора, Валентина. Доброго вечора. Валентина, стать чоловіком амфібії в жаркі літні дні, наверное, мечтає кожен. Вот хотілось б сейчас начать наш розговор з того, что как поповнити водний баланс і з чого починаємо питати нашу кожу. Наш организм состоит на 60% из воды, и поэтому для того, чтобы пополнять наши резервы, обязательно нужно употреблять как можно большее количество воды, потому что жара, испарение, и как бы питаем кожу изнутри как бы, да, водой. Скажите, сколько в летние жаркие дни нужно употреблять воды? Я понимаю, что это не газированная вода, да. это, это самая обычная вода, питьевая вода, очищенная вода. Если, если вообще потребность организма в 2-2,5 литра воды, то во сколько раз увеличивается потребность воды в летние жаркие дни? Ну, так и нужно выпивать. Нужно регулярно выпивать по 3 литра воды. Ну, 2-3 литра воды. Тут уже сколько обыкновенно не без добавления каких-то там химикатов, красителей. Вот, знаете, мы вот покупаем вот эти в пакетиках квасы. Ничего это не нужно, потому что вызывает в организме наше брожение. А брожение — это дискомфорт, это вздутие живота. Как бы оно не нужно. Все, которое содержится газ, оно очень тяжело выводится быстрее из организма. И поэтому нужно пить обыкновенную воду, очищенную. Скажите, как вы относитесь к чаям, к каким-то настоям, может быть, из трав, каким-то каким настоям в жаркие летние дни? Они помогают утолить жажду? Да, только они помогают утолить жажду, потому что, когда очень хочется пить, и только зеленый чай, он восстанавливает тонус в организме и, конечно, придает нам силы. И вначале кажется жарко, когда пьешь, а потом становится все норму. То есть это обязательно летом же мы кушать не хотим, мы кушаем только фрукты. Сейчас уже клубника пошла, вишни, очень много таких вот овощей да, пошли. И поэтому либо чада, либо воду. Скажите, пожалуйста, а какую функцию выполняют косметические средства? Могут ли они восполнить наш водный баланс? И у нас есть такие замечательные косметические средства, которые защищают нашу кожу от потери влаги. Потому что если кожа теряет влагу, она обезваживается. И тем самым страдают коллаген, ну, мало вырабатывается, если недостаточно в организме, и эластин. Кожа, конечно, теряет упругость, гладкость свою, и, естественно, начинается процесс старения. Чтобы его замедлить, нужно обязательно использовать солнцезащитное тоже средство, так как сейчас лето. Вот, нужно увлажнять кожу да, различными лосьонами, начиная от лица и заканчивая ножками, потому что на ногах тоже кожа страдает. Вот если мы видим кожа шелушится, знайте, что ваш организм обезвожен, ему не хватает влаги. Влаги — это изнутри воду, да, пьем, и обязательно наносим увлажняющие средства. Это обязательно. Скажите, принятие душа, принятие ванны. Сколько раз уместно принимать вот эти водные процедуры на день? На день обязательно утром, как мы идем, мы просыпаемся, да, когда принимаем летний и утренний душ. И потом по возможности, просто большинство 8 рабочий день и приходит только в конце рабочего дня. И поэтому два раза в день как бы обязательно, потому что вечером нужно снять с себя стресс, который накопила как бы в себе наша кожа. И солнце, и пыль, и работа, и мы же нервничаем, знаете, как мы трем, мы постоянно пыль, солнце, очень много таких факторов, которые влияют на кожу. Нам нужно это все смыть. А во время принятия таких водных процедур скажите, получает ли кожа достаточное количество влаги? У нас на наша коже, если взять сантиметр на сантиметр, то до 100 пор, представляете? Mm -hmm. И поэтому каждая пора, вот из 100, а у нас их на коже, да, то есть более 5000, дышит. И поэтому, конечно, ей нужна и влага, и увлажнение. И поэтому мы следим, чем мы пользуемся, как часто мы проходим. Если вы принимаете не душ, а ванную, то за час ваша кожа, представляете, впитывает литр воды. Скажите, пожалуйста, сейчас появились так называемые спа-салоны, спа-косметические средства. Что это означает? СПА СПА в мире существует по мере менее два названия расшифровки СПА процедуры Первое — это появились от целебного источника, который находится в маленьком бельгийском городке, который называется СПА. И второй был такой император Нейрон, когда он любовался красотой фонтана в Риме. Он сказал Здоровье через воду. И вот это вот из-за вот этой фразы у нас появился целый ряд процедур оздоровительной по уходу за кожей. А вообще спа включает в себя расслабление. Обязательно это вода и масло. Вот. И так как это спа-процедура, то есть это уже включает в себя не одна процедура, а целый цикл который несет в себе. Это, прежде всего, является антитерапией для кожи. То есть снимается стресс, снимается усталость, расслабление идет как бы вот кожи. Обязательно в спа мы часто видим уходы за телом, за руками, где написано СПА-процедура. Обращайте внимание, чтобы на ней были написаны, например, это масло бамбука. Это очень классный регенерирующий, то есть восстанавливающий и расслабляющий ингредиент, который расслабляет нашу кожу. И есть масло камелии, которое укрепляет стенки сосудов внутри, то есть оно масло глубоко проникает. И есть также эфирные масла огурца, это очень в тонус хорошо тоже вводит. Они просто как бы и масло, и экстракт очень хорошо соединяются, потому что там не может быть из одних масел. Вот. И спа-процедуры включают в себя обязательно воду. Это может быть соленая, пресная вода, минеральная. То есть там уже какой как бы цикл. У нас сейчас этого очень очень много. В любых салонах предоставляют очень много. То есть, а мы можем сами себе делать спа-процедуры. То есть принять ванну с пенкой, да, нанести тонизирующие компоненты как на кожу, расслабить, то есть снять стресс. Это спа процедура. Так, вот давайте коснемся этой темы. Допустим, mm -hmm. не имеем возможности пойти в спа салон. Что необходимо иметь каждой желающей девушке, женщине, чтобы в комплексе принять какую-то спа процедуру? Допустим, и с чего начинать? Mm -hmm. Что должны иметь дома? Что должны иметь дома? Это прежде всего гели, гели для душа. То есть мы тоже смотрим, какие ингредиенты туда входят. Гели не должны быть их красители, потому что, вы знаете, вот бывает, возьмешь, поставишь на солнышко, то есть этого нельзя делать, но мы часто на солнце, и оно даже банка темнеет. То есть добавлены красители, мы должны выбирать гели, которые практически, ну как парфюмированные, конечно, будут иметь запах, чтобы они не были цветными. То есть прозрачными или белыми? Да, да. Потому что чаще всего у нас идет аллергия какая-то или вот раздражение, если это чувствительная кожа, на какой-то ингредиент красителя, который добавлен туда, который ну, за, за ну, бесцветно делает красивый как бы, цвет. Mm. Вот мы выбираем. Это обязательно скрабы, то есть гели скрабы или еще мы их называем пилинги. Пилингами. Да. Mm. Вот это вот обязательно. То есть мы должны убрать верхний слой роковевших клеток, которые на нашей коже. И обязательно потом лосьоны для кожи. Они тоже могут быть либо парфюмированные либо солнцезащитными. И есть также охлаждающие гели. Он позволяет вечером, когда вы уже приняли ванну, уже нанесли себе на себя скраб. Он позволяет коже регенерироваться, восстанавливаться кожу, кожу изнутри. А если у вас есть возможность, вы лежите в ванну, включить легкую музыку. Можно выключить свет, чтобы отдыхали глазки, поставить свечку, зажечь аромалампу, есть тоже очень много масел, которые, э, лаванда, вот, которая расслабляет, мелиса, которая тоже несет такой характер, если это перед сном, mm -hmm. чтобы вы успокоились, чтобы вы расслабились. Это да. уж процедура. И mm -hmm. эта процедура где-то должна длиться, ну, насколько, ну, 20 минут вот такого релаксирующего ну, там, приема ванны, этого достаточно. Самое главное еще регулярность определяет результат. Если вы это будете делать три раза в неделю, то, конечно, результаты будут хорошие. Вы не будете нервничать, у вас кожа будет выглядеть хорошо, потому что если у вас будет вырабатываться гормон счастья, потому что когда хорошо, ну, не обращая внимания на какие-то мелкие там неурядицы, там, да, или там дома какие-то проблемы, там, сейчас жара, у многих кондиционера нету, знаете, это тоже как бы сказывается. И поэтому будет как бы хорошо. С крабами еще хочу заметить то, что нужно пользоваться два-три раза в неделю. Спа, Косметические средства, СПА, они вообще ну, предназначены для ухода за кожей лица и тела. А скажите, вот для ухода за кожей глаз существуют ли такие средства? За кожей глаз, да, существуют такие средства, но они идут расслабляющие, у нас есть очень много таких гелей, которые содержат экстракты там, ромашки, огурца, шиповника тоже, которые расслабляют, потому что глазки утомляются, постоянно мы в очках защищаем ее. И есть такие, тоже мы их вечером делаем, есть даже, которые наносятся сверху декоративной косметики. Если у вас есть перерыв 15 минут, мы наносим прямо сверху декоративной косметики, скрываем глазки и немножко расслабляемся. И потом он впитывает, и глазки у нас веки не такие тяжелые, легкость появляется в глазах. Обязательно крем, то есть кожа вокруг глаз четыре раза тоньше чем везде. И поэтому кожа вокруг у всех сухая. Неважно, это девушка, либо это женщина. И поэтому у нас есть крема, которые добавляют масло. Вот сафлоровое масло очень хорошо помогает как можно на протяжении 10 часов удержать влагу в коже. Мы только можем так ее как бы защитить, подпитать и защитить только очками. Потому что с СПФами какие-то крема для глаз не существуют. Их нет, только очки. Зимой, конечно, мы можем распарить лицо, и это и приятно, и как бы больше тепла даешь своей коже. А уместна ли паровая баня летом? Ведь и так жарко. Летом у нас потовые железы работают очень активно, и поэтому распаривать ее нет смысла, потому что оно и так как бы быстрее идут все процессы. И еще, когда мы распариваем, многие не обращают внимания на то, что поры раскрываются, да, мы распарили, да, они почистились, но потом же их нужно закрыть. Нужны тонизирующие компоненты, которые бы сузили поры. И поэтому с этим нужно быть осторожным. Вот. И если мы уже распарили лицо, в народе тоже можно. Вот классно, помидор, очень хорошо, очень хорошее тонизирующее средство нанести, и кожа краснеть не будет, потому что если мы будем брать, вот клубника тоже очень хорошо, но ее нужно осторожно, потому что она красит лицо. Можно немножко перенести, и будем ходить краснолицей, как матрешки. Ну, я mm -hmm. думаю, что такая маска из клубники, из Ну, из различных ягод. Я думаю, что она уместна, если наложить ее где-то на минуты на 2 на три или гораздо больше нужно времени. Для Нет, такой этого маски. достаточно. Две-три минуты, пять минут, сколько вы да, этого достаточно. Очень классно восстанавливает кожу, кисломолочные бифидобактерии. Они тоже продаются может, в аптеке, продаются они в масках. Прям они уже туда входят. Они как сметанка, которая выравнивает тон кожи, питают ее и восстанавливают. Это очень легкие маски, их можно делать каждое, каждое утро. Вот. Скажите, а что дает умывание минеральной водой или, допустим, протирание кубиком льда? Кубиком льда это такой контраст. То есть мы умываемся, просыпаемся как бы теплой водой, да, мы то есть нравится. там целая умываемся процедура, а потом мы протираемся лед. То есть, это баланс, это контраст. Кожа тогда не стареет как бы мы замедляем процесс старения, вот этот вот такой от горячего к холодному. Но опять-таки регулярность определяет результат. Если эта девушка делает регулярно, то, конечно, результаты будут хорошие. А если мы это делаем, бывает нет времени у нас там, или бывает не проснулись, а опасаем на работу, то, конечно, тут лучше использовать уже э, крема, которые защищают, маски, которые есть, то есть помогать нашей коже. Ну, можно это покупать либо в салонах какие-то либо в магазинах тоже только обращать внимание на то, что мы покупаем. Может ли такой кубик льда воздействовать как-то отрицательно на кожу? Если это чувствительная кожа, если передерживать, то конечно может может быть кожа капиллярная сеточка будет очень близко расположена. Это может быть. А если все хорошо, девушка куда-то устраивает, то есть она не видит никаких ну, отклонений, изменений да, других, да? Чтобы этим не пользоваться, то, конечно, это на любителя. Потому что, вы знаете, я, например, смотришь на девушку, думаешь, вот там, там подправить надо. А девушка смотрит на себя, она не видит никаких. Как бы да, изменений, все устраивает. Это самое главное. Вы как считаете, кубики льда из чего должны быть приготовлены? Это минеральная вода или отвары каких-то трав? лучше это отвары какие отвары это ромашка да. можем да отварить она противовоспалительная вот лучше такое потому что минеральная вода во-первых она не заморозится во-вторых там нет никаких микроэлементов там просто добавлены газы и она как бы, ну, ничего не даст коже. Просто как бы будет обыкновенный лед, который бодрит. А если с лечебным, то успокоить, там, мелису опять добавить, мяту mm -hmm. можно добавить, которая будет успокаивать кожу. Это, конечно, лучше сделать отвар. Не сильно, не переборщить. С какой периодичностью менять травы? Можно неделю одной, неделю другой. Или, например, если у вас был насыщенный день, вы можете взять, например, успокаивающую мелису, да, снять стресс кожи, а, например, там через два дня опять перейти там, например, на ромашку. Можно ли комбинировать утром, допустим, пользоваться одними отварами трав, а вечером другими? Можно. Отвары трав вот народные средства, этим можно постоянно пользоваться. Он никакого не, не приносит вреда. Самое главное, регулярно. Потому что бывает, вот, знаете, заходимся и то, и то, и то, и то, и то. Вроде бы все хорошо, потом мы а, пускаем, думаем, будем делать и не идем ничего себе, как бы не покупаем, не защищаем кожу. И бывает нет времени там опять делать. То есть если это вы делаете, то делайте это, пожалуйста, регулярно. Лето, пора созревания ягод, фруктов, овощей. Какими бы вы посоветовали пользоваться дарами природы? Вот как влияет, допустим, та или другая маска из ягод? Допустим, малина, клубника или какое воздействие э, оказывает на кожу маска из абрикоса? Вот, пожалуйста, расскажите поподробнее. У нас за лето каждый человек должен кушать по, знаете, такой по 7 килограмм клубники. Это очищает печень, да, как бы выводит в себя. И поэтому клубника, ну не всем я рекомендовала бы пользоваться вот такими масками. Не всем. Есть аллергетики, или с чувствительной кожей. Вот говорят, очень хорошо мед. Мед не за тем, у кого близко расположена капиллярная сетка, у кого чувствительная кожа. Оно еще больше усиливает вот эти все процессы, кожа становится более уязвимой. И поэтому клубника, вишня, можно их мешать, да, сделать, ну, на одну-две минуты. Например, бы. с чем смешивают, допустим, ту же мякоть клубники или вишни? Вообще, знаете, кажется такое несовместимо, но если вы хотите отбелить кожу и подпитать, вы можете взять картошку и добавить туда клубнику. Получается, mm -hmm. кожа будет отбеленная, и клубника как бы даст ей такой, знаете, белый цвет, ну такой как бы сеющий как бы изнутри. Но опять-таки это надо ну, не передерживать регулярно. Абрикосы, э, абрикосы, классно тонизируют как бы кожу. Но если чувствительная кожа, бывает вот персик, мята э, дает краснинку на коже. То есть бывает такое, как, ну не совсем как бы раздражение, а но он щиплет немножечко да, кожу. Да, да, и поэтому не совсем. Малина очень хорошая, но ее тоже можно добавлять как бы в клубнику. Вот. Очень часто я слышала, что мякоть ягод смешивается с геркулесовыми хлопьями. Скажите, что дает такая маска? Вообще геркулесовые хлопья это очень замечательно, оно очень классно омолаживает. И туда да, добавляют различные виды и клубники, и просто отваривают ее, наносят. Только она должна быть не быстрого приготовления, а именно покупать хлопьями, чтобы ее запарить. Она постояла на 2 минутки, чтобы распухли вот эти все, и наносить. Еще очень классно продается в магазинах, и есть ли у вас есть марля или, ну, такая вот, знаете, натуральная пленочка на глаза. Mm -hmm. Полностью наносим, как в области да, глазки оставляем и наносим. Это предотвращает, как бы, кожу то есть от передержания, потому что все равно все хорошие даже ингредиенты надо получать в меру и поэтому если вы нанесете на вот эту не на чистую кожу то кожа конечно будет лучше то есть вы рекомендуете или приготовить самим, или купить готовую маску из ткани или из марли наносить mm -hmm. ингредиенты на, на нее на ткань и тогда да. только прикладывать э, к лицу да да вот вы нанесли Сверху в этой марли наносим, вот опять-таки, картошку, клубнику там, или как uh -huh. ничего. Во-первых, она легко смоется, во-вторых, она не будет течь у вас по лицу, uh -huh. потому что оно такое же, когда вы его потрете, оно будет жидкое, оно будет в основном, как вы знаете, за ушками, а здесь будет мало. А ткань она будет ну, предотвращать как бы, от вот этой потери всего. То есть на 1-2-3 минутки это будет полноценное, uh -huh. достаточно питание. Как, бы, как летом можно ухаживать за руками? Я понимаю, какие-то садовые работы, огородничество начинается – вот э, как и чем питать кожу рук? Кожа рук – это вообще паспорт женщины, потому что э, по рукам можно уже сразу определить возраст. Как бы вы молодожава вы не выглядели на лицо, руки могут выдать как бы, вот возраст, это все, возраст. И поэтому обязательно крем по 3-4 раза в день сумочке есть маленькие, тоже солнцезащитные, есть там ССП 25, есть ССП 15 крема. Обязательно есть увлажняющие на ночь компоненты, которые содержат пчелиный воск, которого масло там все вместе это входит. Они такие густые, знаете, на вид, ну они как вот розоватого цвета. Наносим на руки плотненько, наносим либо пищевую пленку и варежки. То есть мы и можем так вот за ночь питать кожу, потому что она очень много шелушится. Да, тем более после mm -hmm. огорода, соприкосновения с водой, мы часто шмоем под ногтиками собирается. Mm -hmm. И потом обязательно скраб. Скраб мы можем тоже делать. Очень классные антиоксиданты, которые убивают и шелушивают. Это кусочки персика помеленные такого даже грубого помола, добавлять в гель, и он очень классно скрабирует, очень хорошо. Результаты будут просто потрясающие. И потом в конце обязательно крем. Можно также маски наносить, которые мы наносим на лицо, наносить тоже так и на ручки, потому что руки точно такие же, их нужно питать, отшелушивать. То есть здесь можно пользоваться тоже и дарами природы, не и нужно. овощами, и фруктами, да, да. рукам это не повредит? Нет, ни капельки, даже наоборот, они вам скажут «спасибо». Спасибо большое за беседу и, пожалуйста, ваши пожелания нашим телезрителям. Я желаю вам оставаться всегда красивыми, целеустремленными и не забывайте себя любить и баловать. Дуже дякую за беседу, а вам, глядачі, за увагу. Зустрінемось наступного тижня. До побачення. Комплекс «Світ» – це широкий асортимент різноманітних світильників, люстр, брату, торшерів, садових та елітних шкіряних меблів. Пропонуємо ексклюзивні люстри та дзеркала за найдешевими цінами у регіоні. Торгово-виставковий комплекс «Світ». без нас просто неможливо.